О. Ну, это я не захотел бы увидел. Видел? Так, вот держи вот эти. Что-то у нас загнано. Это понятно. Чуть есть, да? Ну, залезешь, может, она. Что там делаешь? Закручиваю. Нормально уже. Не, вообще-то он поднимется, даже на этой резине должен подняться. Понял, что ли? Я тебе место нашел, где подняться. Ты здесь спустись. Нашел? Да, и вот здесь вот поднимешь. А где я спущусь, где проеду? Вот здесь. А проеду где?
Ага.